Продолжаем рассказ о сборниках, альманахах. Сейчас я покажу сборник «У костра». Но не путайте, пожалуйста, это «У костра» номер 2. «У костра» я уже рассказывал. 1957 года Харьковское книжное издательство. Это харьковские писатели такой альманах замечательный сделали. А вот «У костра» 1977 года. Детская литература, Ленинград. И здесь публикации, избранные из журнала «Костер». Журнал «Костер», и за много лет они решили, из многолетнего подборок, они решили создать вот такое, так сказать, собрание. Значит, вступительная, это 1977 год, вступительная статья главного редактора Святослава Сахарнова, известного писателя. Ну, например, книга моего детства «Солнечный мальчик», по-моему, 1961 года. Довольно драматическая, серьезная книга о мальчишке, дошкольнике. Вот. Ну и другие его. «11 восьминогих», тоже сказка, повесть моего, сказочная повесть. «Гак и Буртик в стране бездельников», тоже книга моего детства, 1957 года. Да, так вот. И вот пишет толковое вступление о том, что творится у них в редакции, как все радуются новым стихам, рассказам, которые приносят в редакцию писатели, как работают художники в своей комнате. И делится на 5 разделов. Каждый это четверть. Первая четверть – это осень, значит, первая четверть, как в школе. А пятая четверть – это трудовая четверть. Вот так они организовали. Расписание идет, иногда как расписание на четверть, расписание уроков. И разделы из этого журнала. Вот. Раздел, там, не знаю, скажем, «Морская газета». Раздел. Это, конечно, ведет Сахарнов. Может, так сказать, моряк, так моряк. «Морская газета». Она, значит, голубым фоном, эти страницы в журнале окрашены. И зеленым это, так сказать, о животных, уроки биологии, тоже такой у них раздел. Потом есть раздел у них «Переменка», ну это веселые всякие случаи из школьной жизни. «Барабан» – это юные корреспонденты присылают свои заметки. «Барабан», так сказать, журнал внутри журнала. И, естественно, основное это здесь повести нет, здесь только рассказы, потому что объем не позволяет. А впервые в «Костре» были напечатаны, значит, ну, не знаю, «Два капитана» Каверина в «Костре» напечатаны впервые. Потом Яна Ларри, значит, «Необычайные приключения Карика и Вали» тоже. Ну и многое-много. Но это повесть, это большие вещи. Честно говоря, каждый журнал, и детский в том числе, держит повесть или даже роман. Ну, в «Пионере» это были повести Крапивина. Он всегда впервые печатал их с иллюстрациями Евгения Медведева. Это события всегда были, повести, значит, Владислава Крапивина. Вот. А в «Костре» свои ленинградские авторы. И вот, ну, скажем, из «Морской газеты» я могу показать, выросла замечательнейшая книга «По морям вокруг земли» Сахарнова. Иллюстрации Кыштымова и Беньяминсона. Вот такая книжечка. Просто невероятно интересная. Тут, я помню, разговоры на полубаке. Вот такая. Это супер обложка. Очень смешные. Хорошо, когда настоящий писатель берется за какую-то познавательную тему, потому что это уже
не популярная, а научно-художественная литература. Научно-популярно-художественная. Это вот все из этих вот его заметок в «Морской газете». Что тут из основного? Повести и рассказы. Вот, значит, Николай Федоров. Единица в одной четверти, здесь его рассказик «Единица», а в другой четверти, значит, рассказик «Пуговица», совсем маленький, но очень смешно. Ну, кто знает Николая Федорова? Так, что это у нас тут такое? Вот это наверное, Это переменка. Переменка. Замечательная переменка. Но на этой переменке, где закладка, перевод писателя Шарля, фамилия Шарль, да, француза, который собрал все эти истории смешные, такие анекдотические из школьной жизни. Вот они перевели. Да, так, ну, вот Николай, значит, Федоров. Пожалуйста, из его этих рассказов, ну, рассказики какие, ну, вот, скажем, рассказ «Единица». Мальчишки поставили единицу за домашнее изложение. И вот он ее выводит всякими химикалиями. В конце концов, приходится папе признаться, потому что ужасно дневник испорчен. И вот, значит, велосипед папа, который уже купил, он будет этот велосипед продавать, потому что договорились, чтобы не было плохих оценок. Приходят к учителю, чтобы тот восстановил оценку. Он говорит, как, я в тебе 4 поставил. Оказывается, его авторучка плохо пишет, и хвостик, так сказать, у 4 не прописался. Вот. Очень веселый рассказ. Ну или рассказ «Пуговица», как мальчишка собирал пуговицы, ну не обычные, а со всякими там якорями, и в музее он увидел, висела шинель, и он оттуда оторвал пуговицу. Тут подошел милиционер и надел эту шинель. А он от страху проглотил эту пуговицу. Так что вот такой. Что же, видите, пожалуйста, богиня Победы. Вот. А это как забыл? Напишите мне ответ. Напишите мне ответ. Вот после этого 2 веселые очень книжки Николая Федорова «Ленинград» издает. То есть вырастает из... Мы можем сначала в журнале читать, мы, любители, знатоки, исследователи, поклонники детской литературы, специалисты. Вот так мы следим. Это 1977 года, это позже вышли книжки. Николай Федоров. Ну, на Слепакова. Ну, кто знает такую поэтессу? Это, наверное, великая поэтесса даже, взрослая. Вот ее сборник, значит, Нонны Слепаковой. Скажем, у меня он только один. «Петроградская сторона». Это взрослые стихи. Ну, детская замечательная поэтесса. Здесь ее стихи, несколько стихотворений Нонны Слепаковой. Значит, она регулярно в Костре печаталась. Ну, они неплохие. Но это в сборнике «Весеннее настроение» просто замечательный. Я просто переживаю, что в свое время, когда я составлял хрестоматии, у меня этого сборника не было, я ничего не вставил туда, ни одного стихотворения Нонны Слепаковой. Это превосходная и детская поэтесса. А все это, вот говорю, можно было сначала найти в Костре, в этом избранном, или выписывать журнал «Костер». Вот. Значит, журнал «Костер» и «У костра». Сборник 1977 года «У костра». Ну, здесь много известных писателей, я не буду их называть, а вот Николай Федоров, Нонна Слепакова. Здесь, конечно, много детских стихов. К сожалению, только 2 стихотворения хороших. Остальные брали вот сюда, наверное, к юбилею, все-таки 77 год, да, юбилей революции, тематические всякие стихи брали. Но 2 детских стихотворения хороших. Так что здесь и детские рассказики маленькие, тоже неплохие, и детские стихи, ну, и очерки, конечно. Очерки, всякие какие-то критические заметки вот, про пионерские нагрузки. Это, конечно, устарело.
Итак, у костра. Следующий сборник – это уже история. Собиратели детских книг добывают эти книги 20-30-х годов, наверное, за большие деньги. А я беру сборник «Уважаемые дети». Сборник 89-го года, Ленинградское отделение, издательство «Детская литература». Здесь отрывки из книг и книги 20-30-х годов. Вот их обложки. И стихи, проза. Если книжка большая, значит, здесь отрывок, если это повесть. Если рассказ или небольшой, то полностью. Значит, 20. Перед каждым произведением об авторе, его портрет небольшой и об авторе. В конце о художниках. О художниках. Справки. Вот, пожалуйста. Вот. Это кто у нас, например? Малаховский, Молчалов. Да. Вот. Так что здорово, да? Вот такая редкость. Будагожский, да. Мы же об этом сейчас и скажем. Так что Будагожский. Вот читаем книжку и вдруг находим, так сказать, Будагожская, Лидия Будагожская. Читаем, да? Читаем Лидии Будагожской, значит, повесть о рыжей девочке. Очень интересно. Это дореволюционная гимназия. Картины, лица, характеры. Так что эта рыжая девочка, у нее и имя Ева, и фамилия Кюн, да еще она и рыжая. Вот такая, значит, отличная повесть, отличная повесть. Здесь только отрывок из нее, повесть о рыжей девочке. Так что, пожалуйста, у нас, оказывается, есть и книжка Будагожской 1977 года. 3 повести. Повесть о рыжей девочке, автобиографическая, потом тоже автобиографическая повесть о фонаре, да, называется? Угу. Повесть о фонаре. Это уже советская школа 20-х годов. Вот, советская школа, о ней. Ну и последняя, часовой, это о блокаде. Родилась она в 98 году, умерла в 84-м. 86 лет прожила. Такая вот писательница. Ее очень ценил Маршак. Очень ценил Маршак. Следил за ее ростом, за ее... Итак, Будагожская. Все это мы узнали вот отсюда, из сборника «Уважаемые дети», отрывок из этой замечательной повести о рыжей девочке. Точно так же, неожиданно, известная поэтесса Ольга Бергольц. В 30-м году, когда ей было 20 лет, замечательная ее вещь называется «Пыжик». Это он, да, у нас? Это повесть о рыжей девочке? Повесть о рыжей девочке, да? Да. Сейчас мы... Здесь где-то будет... Да, вот она. Пыжик, да? Да. Вот. Тут есть рисунок этого медвежонка, нет? Следующая закладка. Следующая, да? Так. Да. Вот, смотрите. Учительница спряталась под... Вот, да. Учительница спряталась под стол. Кис-кис позвала учительница немецкого. В класс вошел медведь. Вот такой медвежонок Пыжик, его приключения. Замечательная вещь. Ольга Бергольц, там начинается с Кабай, 1 глава. Это новенький мальчишка в школе, сельский. Какой язык сочный. Как это она... Действительно, это язык 20-х годов. Действительно, это подростки так говорят. То есть, повесть превосходная, Пыжик. Такой язык, я говорю, сочный, необычный. И, не знаю, мальчишеские отношения. Давай подеремся. Почему? Зачем? Вот, так сказать, давай, кто сильнее? Начинается эта драка, и потом оба с уважением, так сказать, обнимают. Да. Так что
Вот, это Ольга Бергольц. Ну, и я, не знаю, хочется мне показать книжку Окуневской Ольги Максимовны. Как называется, забыл. И возвращусь опять. И возвращусь опять. Это Обергольц, с которой Ольга Максимовна дружила. Вот здесь на фотографии они вместе, Да. в Ленинграде. Так что, может быть, стоит спросить Ольги Максимовны, а что Ольга Бергольц рассказывала о своем раннем творчестве, когда она еще была не поэтесса, а прозаик, и написала несколько вещей. Да, а мы еще забыли сказать, что в этой книжке еще один человек с фамилией Будагосский, да? Он на 5 лет моложе, тоже Анатольевич. Очевидно, это брат. Здесь он как художник. И выясняется, что он иллюстрировал 3 ее книжки. И «Повесть о рыжей девочке», и «Повесть о фонаре». Ну, там еще одна, «Нулевки». Ее какая-то вещь, нам неизвестная. Так что Будагосский, известный художник, работал помощником Лебедева в детском издательстве ленинградском, которое Маршак основал. Так что это тоже интересный такой ход, да. Но он прожил значительно меньше Лидии Будагосской. Но, тем не менее, вот вошел в литературу. И здесь есть обложки его книг. Ну, здесь надо искать обложки книг Будагосского. Так. Это, ну что, здесь у нас еще из известных, малоизвестных, уважаемые дети. Ну, здесь Николай Олейников, Хармс. Здесь, так сказать, все аберюты, которые работали в журналах «Чиж и Ёж». Сейчас, я знаю, они, так сказать, репринтно переизданы, репринтное переиздание хорошее есть в журналах «Чиж и Ёж». Но это тоже достойная книжечка, сборник «Уважаемые дети». Я говорю, очень много справок и об авторах. И вот, еще один есть интересный писатель, вот, тоже он мало прожил. Это он, Шорин, да? Да. Да? Да. Вот. Шорин. Как его зовут? Иван Шорин. Иван Шорин. Прожил-то всего 29 лет. Погиб на Финской в 1939-м. Родился в 10-м году. И вот он написал такую повесть, наверное, больше ничего не писал, «Одногодки». Здесь отрывки из нее, ну, превосходно. То есть это детство сельского мальчишки, тончайшие, тонкие такие описания природы, которые входят в его жизнь, ну, как, так сказать, равноправный друг. И, вот, и дружба с мальчишкой, вот, дружба и вражда. То есть это отличная повесть «Одногодки». Так что только здесь. Не знаю, переиздана или нет. Ну вот, так сказать, теперь можно обратиться и к собирателям, и коллекционерам старых детских книг. Вот. То есть, если собиратель только эту книгу хранит, да не переиздает, не стремится, не рассказывает о ней, если эти книги не описаны, ну или если эти книги плохие, вот он не выделяет, да, все книги, вот старая книга и хорошо. Там Ольги Бергольц, Пыжик, «Одногодки» Шорина. Это хорошие книги. Но ему, наверное, все дороги книги, да? Он, так сказать, не собирает только хорошие старые книги. Ну, пусть выделит хорошие книги, пусть издаст, переиздаст их, добивается переиздания, пропагандирует, выступает перед педагогами, перед родителями, чтобы она дошла до детей, мне кажется. Вот это, так сказать, доблесть собирателя, чтобы эти книги стали достоянием детей. Чтобы, так сказать, этот свет распространялся дальше. Вот мы все время говорим о забытых, полузабытых книгах. Но это старые книги, тут понятно почему, так сказать. Но и мы все время говорим о современных. Скажем, я же говорю, поэтесса Нонна Слепакова. Сейчас ее в Ленинграде пятитомник, друзья.
А мы-то прошли мимо. Она и бард, она поет таким тоненьким голоском, похожим на голос Новеллы Матвеевой. Вот. Ну вот. Итак, два сборника мы сейчас обсудили. Это «У костра» 77-го и 80. Это по материалам журнала «Костер», а это по материалам продукции издательства ленинградского 20-30-х годов с Владимиром Маршаком. Он же открывал этих писателей, он их заставлял писать. Он находил опытных людей, и, так сказать, они становились, как Житков из «Штурмана далекого плавания», становились детскими писателями. Ну, здесь много вещей его брата Ильина. Вы знаете, да, что это научно-художественная проза, замечательная, ответы на все почему, которые возникают у детей. Здесь, кстати, в начале есть эти вопросы, что вы хотите, о чем вы хотите узнать. Это вопрос, который Горький задал детям, и они стали писать. Вот. Я хочу там узнать то-то, то-то и то-то. Такие замечательные дети. Вот этим уважаемым детям и отвечали эти писатели.